Всем привет! Вы на канале Мои питомцы, и сейчас я вам покажу номер, в котором мы живем на море. Сбоку здесь стоит тумбочка, на ней стоит телевизор и пульт. В стороне там водичка, и с другой стороны вещи, которые мы берем на море. Сверху находится окно. Потом шкаф. Внутри там вещи. Ну и разные пушистики. Обувь. Сумки. И многое другое. В углу комнаты находится круг для плавания и чемодан. Еще здесь есть большая кровать. Дальше вентилятор и дверь в туалет и ванную. Здесь есть раковина, мусорка, унитаз там. Тут душ. Ну а тут висят полотенца. Ну а если вам понравилось это видео, то ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Пока!